Что, друзья, всем доброе воскресное утро, 2 ноября. Хотела вас немножечко обрадовать кадрами уральскими. Посмотрите, это что-то волшебство. Уральский лес, утренний. Представляете, утром проснулись и снег. Вообще такая сказка. 2 ноября, напомню. Помните, я вам вчера снимала видео, что даже не пахнет зимой, а вот сегодня пахнет. Морозно, щеки прямо так вот, знаете, это немножечко пощипывает. Смотрите. Красота. Природа, слушайте, да? Всем любви и добра. Еще скину вам фотографии. Смотрите. Елочки.